В свой 49-й день рождения Кадыров во второй раз получил звание Героя Чеченской Республики, об этом пишет издание «Кавказский узел». Как следует из положения о звании, указ о присвоении звания должен подписать сам глава Чечни, то есть Кадыров. Награду Кадырову вручил Магомед Даудов на открытии нового правительственного комплекса в Грозном. О том, что означает это награждение, поговорим с правозащитником Мусой Ломаевым. Муса, здравствуйте. Да, добрый день. Ну вот, Кадыров во второй раз награждает себя званием Героя Чечни. Как бы вы могли прокомментировать это в 2025 году? Зачем ему это нужно? Есть ли у этого какой-то политический смысл? Или это уже просто вот как Брежнев раньше любил на себя навешать? Точно Формальность. Но на самом деле очередное звание Героя, но не Чечни, а России, он предполагал, что получит от федерального центра. Ну, так как политика сегодня поменялась, можно сказать, кардинально в отношении Кадырова, вообще кадыровцев и в целом по Чечне, то Рамзан на свое последнее празднование день рождения решил сделать сам себе такой подарок. А вот вы говорите на своем последнем праздновании. Вы имеете в виду то, что ожидается, что это может действительно стать его последним днем рождения? То есть, насколько вообще здоровье Рамзана Кадырова сейчас является важным фактором внутри Чечни? Ну, тут как бы не все цело зависит от его здоровья. Тут все цело как бы зависит от политики в отношении Рамзана Кадырова и вообще кадыровцев со стороны федерального центра. Ну, считаю, что да, это последний его день рождения, который празднуется с Днем Республики. Считаю, что следующий день рождения Рамзан Кадыров будет праздновать, если будет праздновать, то будет скромно. И, скорее всего, это будет уже не в Чечне. А вот могли бы раскрыть как раз-таки про то, почему не в Чечне? Какую судьбу предрекают этому человеку его власти? Но ввиду того, что сейчас идут закулисные переговоры Рамзана Кадырова с федеральным центром о том, чтобы ему дали разрешение на вывоз своих детей в арабский мир, то да, однозначно, следующий день рождения Рамзан Кадыров будет праздновать в кругу семьи. И если предположить, что Рамзану Кадырову дадут возможность мало того, что вывести свою семью, но и самому уехать, то следующий день рождения Рамзан Кадыров будет праздновать в кругу семьи где-нибудь в Арабских Эмиратах. А вот если он хочет вывести своих детей в арабский мир, означает ли это, что он опасается, точнее, чего он опасается? Потому что если мы говорим о том, что он хочет вывести, значит, он опасается. К чего он опасается, что ему грозит? Единственная преграда, которая не дает сегодня расправиться с семьей Рамзана Кадырова и как самим Кадыровым, это его статус главы республики. Его ближайшее окружение расправится с его семьей после того, как Рамзан Кадыров потеряет статус главы республики. То есть, когда Кремль перестанет нуждаться в Рамзане Кадырове, его ближайшее окружение будет сдавать своего вчерашнего шефа, то есть Рамзана Кадырова, для того, чтобы получить новые возможности в новой Чечне. Муса, а могли бы вы сказать вообще вот Кремль, как они смотрят на это? То есть им действительно будет нормально допустимый сценарий, когда с Рамзаном Кадыровым расправятся, или все-таки они рассчитывают на какой-то более мирный транзит власти в Чечне? И насколько вообще Кремль до сих пор определяет вот всю политику, которая происходит в Чечне, с той точки зрения, что если Рамзан Кадыров умрет, уйдет, его уйдут, Кремль будет продолжать сохранять контроль над регионом? Насколько ситуация контролируемая для них? Тут больше как бы заинтересованность есть у федерального центра, не у Кремля. Кремль дает указания, федеральный центр, как исполнительный орган, производит те или иные законы, меняет того или иного человека. Считаю, в данном случае цели и задачи, поставленные перед Рамзаном Кадыровым федеральным центром, они все достигнуты, и более федеральный центр не нуждается в Рамзане Кадырове. Более того, у нас есть шаблон, если можно так сказать, необходимости и расправы над героем России чеченской национальности. Это братья Ямадаевы. Не секрет, что такой власти, которая была сконцентрирована в руках Ямадаевых, не было, нет и никогда не будет у Рамзана Кадырова. И тем не менее, как только цели и задачи, поставленные перед
Яматаевыми в отношении Чечни федеральным центром были закончены, мы увидели, как федеральный центр дал возможность расправиться с этой семьей. На сегодняшний день на территории Чечни мы не сможем найти даже камня, напоминающие о Ямадаевых. То же самое произойдет и с Кадыровым после того, как он перестанет быть главой республики. Муса, напоследок хочу вас спросить, мы часто говорим про внутриэлитные разборки в Чечне с федеральным центром, но все время забываем, точнее, не забываем, но как-то меньше уделяем внимания чеченскому народу, который находится в абсолютно подавленном положении вот этой кадыровской и кремлевской властью. Как вам кажется, в случае, когда начнется какой-то транзит власти в Чечне, какая-то нестабильность, чеченский народ имеет возможность сказать свое слово, или то положение, в которое людей загнали как раз-таки федеральные власти и Кадыров, не дают предположить, что возможно какие-то народные выступления, народные волнения и попытки перейти к демократии в Чечне? Я чуть ранее в другом эфире сказал это, озвучу здесь. Если федеральный центр привезет мумию и поставив ее где-нибудь в центре и скажет, что с этого дня это глава республики, то народ будет вынужден согласиться с этой реальностью. То есть, что я хочу сказать? С начала 2000-х годов по сегодняшний день у чеченского народа не спрашивали, хотят ли они жить в составе России, хотят ли они видеть Ахмата Кадырова, главой республики, потом Рамзана Кадырова, хотят ли они, чтобы российская армия находилась на территории Чеченской республики. У чеченского народа ничего не спрашивали. И чеченский народ поставлен на грань выживания. То есть для того, чтобы волнений не было и не было никаких там негативных настроев у населения, население поставлено на уровень выживания. Каждая семья, которая сегодня находится на территории Чечни, выживает, живет одним днем. И им не до политических дрязг, не до политических разборок, тем более, кто там будет глава, им не до этого всего. Что ж, Муса, большое спасибо за ваш комментарий по поводу последних новостей в Чечне. С нами был правозащитник Муса Ламаев. А вас, дорогие друзья, я призываю ставить лайки, делиться этим роликом и, конечно же, подписываться на канал «Популярная политика», чтобы оставаться в курсе всех последних новостей.